Ну, прежде всего, <coughs> игры между Зарей и Александрией всегда проходят такие боевые. Не помню ни одной игры, чтобы где-то какой-то был супер результат в плане там забитых мячей. Всегда или ничью играем, или если выигрываем, то в разницу с одним мячом. Поэтому это радует. Сегодня опять же на поле была такая бойцовская игра, могу сказать. Забили как Мариуп, ой, как и Александрия, точно так же и мы со стандарта. Мы пропустили со стандарта, мы забили со стандарта. Если вспомнить в целом по всей игре, то моментов, как у Александрии, точно так же и у нас таких убойных, там, чтобы что-то сыграть. То есть вся борьба велась в центре поля, на подходе к штрафной. Александрия в трон тайме выбрала более силовой футбол, имея там двух высоких нападающих. Это и Ситала, троих даже. Панамар, Ситала, Кулиш. Грузили туда, подбирали, у них действительно неплохо это получалось. Ну, а мы отстояли, пытались сыграть, но пока что не хватает сыгранности, могу честно сказать. Третий тур уже много. Очень большие перемены в команде, вы сами знаете по составу. И так, не все так легко, как хотелось бы. Работа, непочатый край, нужно время. Надеюсь, что меня не слышат, надеюсь, что-то исправим. И будем двигаться дальше. Вам пользуясь случаем. Хочу просто сказать, что Александрия уверен на 100% и буду дули крутить, чтобы Александрия прошла Астру, прошла в плей-офф. В плей-оффе, чтобы попалась тоже пусть любая команда. Искренне говорю, хочу, чтобы Александрия тоже пробилась в групповой этап и приносила те зачетные баллы для нашей страны, которая необходимая. Они этого достойны. Второй год подряд участвует ли Европы. Где-то в том году не получилось, была первая попытка. Я уверен, что в этом году будет все хорошо. По крайней мере, просто этого жду и надеюсь на это. Поэтому удачи, удачи, удачи. удачи. Дякуємо юрий Михайловичу на добром условии. Если у вас есть шановні коллеги, колеги запитання, будь ласка. Коротке питання, коротко відповідь. Довге запитання, довго відповідь. Прошу канал 2 плюс 2

молодым футболистам особо, которые к нам пришли. Я тоже очень на них надеялся. Тот же Кочергин. Все кричали, это Днепр, команда, молодые суперфутболисты. Но одно дело играть ни за что и никаких целей. Где Днепр? Днепр вылетел даже по турнирной таблице. Теперь нужно их собрать для того, чтобы они понимали, что есть команды, у которых есть цели, и за эти цели нужно сражаться. Вот сегодня выпали в первом тайме тот же Кочергин и тот же Кабаев. Ну, явно выпали. Вышли наоборот, Силас поменял вместо Кочергина, выдвинул Харатина туда под нападающего вот этого бразильца Юрия. Игра совсем другая получилась. Выпустил того же Силаса и по Улиню, да, тоже появилась игра в пас, появилась какая-то хоть рисунок, понимаете? Поэтому нужно время, я думаю, что по нападающему, скажу, его первый дебют, первая игра, мне он понравился. Наконец-то есть нападающий, который может и вверху побороться, может за мяч зацепиться, достаточно неплохая да, скорость, да. дриблинг. Поэтому я рад, что у нас появился нападающий. Ну, давайте на то, что... А что я могу сказать по Бавентуре? Бавентура уже три мяча забил за Брюгге. Один мяч в Лиге чемпионов и два сейчас 4-0 обыграли это самое. Я что, не понимаю, что это футболист сильнее был? Но есть какие-то принципы, есть какие-то задачи у клуба. Вы знаете, за счет чего мы живем за счет чего мы выживаем. Что, о чем тут можно говорить? Я бы как тренер, я не хотел, и я этого не боюсь, чтобы его продавали. Потому что рано было. Но в связи с той обстановкой, которая есть, не деваться некуда. Как я могу сказать, запретить? Не могу. Поэтому, что есть, то есть. Надеемся и с этого парня. Он тоже 95 -го года, 22 года. Надеюсь, что все-таки нужно время. Он приехал к нам 15 июля. Только две недели находится в клубе. Надо время, адаптация, 7 часов разница с Бразилией. Пока это все у него в голове переменится. Они в Бразилии вышли на пляж, подбивали, пешком походили, весь футбол. Они сейчас сборы прошли, они только начали тут же Силас и Леонидас отходить от сборов, и понимать, где они находятся и какой футбол здесь нужно играть. Поэтому нужно время. Сколько Коста, сколько этот самый Тейшера, э, вспомните. Полгода все говорили, что за футболисты. Кто это такие? Концовка какая получилась. Ну понятно, что их и покупали, то не за копейки, а за 15, сколько там 20 миллионов. А мы берем. За спасибо. Так Юрий, Николаевич, Юрий Григорьевич Коваль зараз спортивный директор. На вашу думку, это для него подвищение или понижение? Я считаю, всегда спортивный директор считается это повышение, потому что спортивный директор несет ответственность за все. Начиная от, как говорится, верхов и вниз, можно сказать, или от низа до верху. Наоборот, я думаю, что это нормальная должность, ни в коей мере не где-то даем тоже шанс к тому же Саше Грицаю, чтобы ближе был это самое старшим тренером-помощником. А Юрий Григорьевич, зная его опыт, взгляд и все остальное, где-то должен, может быть, в большей степени наладить сейчас Ю 19, Ю21, потому что последние три года подпитки вообще нет. Мы даже молодежь и ту ищем на стороне. Ну, надо уже как-то своих хоть, ну, немножко воспитывать. Поэтому вот такая. Якщо Спасибо тогда Юрий.